самой первой встречи, когда в том парке я встречал тебя с трепетом, с огромным, с волнением. Увидев твои глаза, полностью растворившись в них, взяв за руку тебя, этого малого мгновения было достаточно, чтобы понять, что это на всю жизнь. Всю жизнь, с самого раннего детства, я надеялся и мечтал, что где-то есть на свете то самое дорогое, самое родное, бесценное, безграничное, важное, нужное. Надеясь и веря в то, что все же где-то этот человечек дорогой, он существует на белом свете. В какой-то момент я просто уже не надеялся, что он есть на этом свете, и когда-то я его постречаю. Этот человечек ты, я очень люблю тебя. И с огромным счастьем буду для тебя опорой, надеждой и всем буду делать тебя счастливее и до последнего вдоха защищать тебя и оберегать. Я очень люблю тебя и очень счастлив с тобой, что ты рядом со мной. Сегодня счастливый день у нашей семьи, я надеюсь, и у моей дочери тоже. Я очень рада, что они встретились с Денисом, познакомились, полюбили друг друга. Надеюсь, что все их жизнь сложится очень счастливо и благополучно, как они жили. Очень большая света, людей очень много. Но это, конечно, очень радостно, очень волнительно. Мы гостям очень рады, особенно в такой день. Помощники очень нужны. Я подписываю врагов семейной жизни. Вот. Измена. Или скандал. Погода сегодня прекрасная, надеемся, нас не подведет. Специалисты у нас, я надеюсь, тоже классные. Потом все пройдет очень хорошо. Катю я знаю уже, наверное, лет 11.
Ну, хорошая такая девчонка. Она мне очень нравится, и поэтому я надеялась, что все-таки произойдет этот день. Она найдет себе молодого человека. И будут они счастливы, проживут долгую, счастливую семейную жизнь. Я очень-очень сильно люблю, и тебя очень-очень сильно жду. Все, что у меня внутри, все, что у меня в душе, ты прекрасно знаешь. Я тебе уже все сказала, и я нам желаю долгой семейной жизни.